ГСП онлайн. Городские новости сейчас. В понедельник ухтинский филиал общественной приемной главы региона. Окончание новогодних каникул стало хорошим поводом поговорить о горячительных напитках. Заявленная тема прямой линии влияния алкоголя на организм. Вопрос обсуждают представители всех профильных ведомств. Например, сотрудники полиции приводят статистику. В 2018 году было зарегистрировано 522 преступления в состоянии алкогольного опьянения. Это немного меньше, чем в прошлом году, но лишь немного, к сожалению. Как правило, в списке нарушений лидирует воровство в том или ином виде. Постоянно идет регистрация краж, то есть знакомые, либо только новоиспеченные знакомые приходят в гости, начинают напивать. И находясь уже в состоянии алкогольного опьянения достаточно сильном, начинают совершать кражи. Неутешительная статистика дополняется 27 ДТП с участием людей в опьянении и плюс 73 человека, взятых городскими службами на учет с диагнозом алкоголизм. Самое печальное, что среди пострадавших от зеленого змея в 2018 есть 10 детей. Они были госпитализированы с диагнозом тяжелого алкогольного опьянения. К счастью, обошлось без смертей. Они пока здоровы, но употребление их дальнейшее может привести к катастрофе, это первое. А второе, они уже находятся на диспансере на учете. Это значит, что они нормально никогда не получат права, разрешение на права и так далее и тому подобное. Это очень много ограничений по жизни уже. Эти дети уже имеют ограничения по жизни. В мае 2018 года в Ухте возродили старую традицию. В городе появилось отделение временного пребывания, в народе вытрезвитель, на 3 койки. Ранее он располагался близ полицейского отдела, но теперь находится на территории больницы в поселке Шудаяк. С момента начала работы здесь побывало 60 с лишним человек. Казалось бы, цифра небольшая, но специалисты комментируют ее правилами работы учреждения. Туда помещаются не абсолютно все, да, вот ты в состоянии легкого или среднего алкогольного опьянения, тебя там задержали сотрудники полиции. Это не означает, что тебя возьмут и привезут в отделение там временного пребывания. Туда только подлежат определению лица, которые потеряли способность к ориентированию в окружающей среде, да, и, соответственно, не способны самостоятельно передвигаться. Обсудили собравшиеся и распространенные среди людей мифы в связи с алкоголем. Например, медики подтвердили, что в пиве содержится женский гормон эстроген. Соответственно, если злоупотреблять пенным напитком, то толстеть человек будет, как это обычно происходит у женщин: бедра, живот и так далее. При этом независимо от пола. Что касается полезности алкоголя и частого примера, мол, на Кавказе ежедневно выпивают некоторое количество спиртного и ничего. Да, возможно, верно, но с одним но. Какие у них напитки? Во-первых, натуральный виноградный сок, который сбраживается под воздействием солнечных лучей. Теперь мы посмотрим, что наши сограждане употребляют. То есть насколько качественные, опять-таки, продукты. То есть мы же с вами смотрим разные напитки. Есть напитки благородные, есть напитки более, скажем так, низкой ценовой категории. Соответственно, уже продукты разложения они будут иные. В заключении прямой линии собравшиеся обсудили несколько возможных вариантов по борьбе с вредной привычкой. Так, возможно, городскому общественному совету предложат обсудить с администрацией выделение денег на социальную рекламу ЗОЖ. Или же вопрос с алкоголизмом в семьях. Как известно, дети часто берут пример с родителей, а значит, первая линия обороны от зеленого змея – семейные безалкогольные традиции.